Простите, зеленые, что бы вы стали делать, если бы вы были рыжей коровой? Не знаю, но мне почему-то не хочется быть рыжей коровой. Ну, все-таки. Я все равно бы перекрасился из рыжего в зеленый цвет. А затем? А затем я пилил бы рожки. А зачем? Чтобы не бодаться. А потом? Ну, а потом? Потом? Потом я подпилил бы ножки, чтобы не легаться. Ну, а потом? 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 Ну какая я корова? Я просто маленький зеленый лягушонок. Золотая осень. Звери и птицы готовятся к зиме. Запасы делают. Идет хомяк с поля, белые щеки надул. Видать, тяжело такому толстому шагать. Бобер хомяку встречается. Здравствуй, хомяк! Молчит хомяк. Вот лентяй, даже поздороваться лень. Ишь, какое пузо себе отрастил. Прям по земле волочится. А уж щеки-то наел, того и гляди, лопнут. Погоди, уволи, зимой ты небось отощаешь. Зима ленивых не любит. Запасливые звери, они что? Они запасы делают. Молчит хомяк, дальше идет. Сойка летит навстречу хомяку. Здравствуй, хомяк. Молчит хомяк. Это надо же языком повернуть лень. Спину себе какую нагулял. Вот это спинища. А щеки сейчас лопнут. Погоди, лежебока, зимой меня помянешь. Вот я желуди нашла, теперь в укромном местечке спрячу. До злых морозов поберегу. Учился бы, глядя на таких, как я. Молчит хомяк, идет себе дальше. Белка на пути хомяка. Здравствуй, хомяк! Молчит хомяк. Здравствуй, я говорю. Это что ж тебе и ответить лень? Весь жиром заплыл. Щеки-то еще не лопнули? Погляжу я на тебя зимой. Сойдет твоя спесь. Не прохлаждаться надо, а запасы готовить. Молчит хомяк. До своей норы дошел, внутрь забрался.
В самом конце норы сухая да чистая кладовочка. Ладно, пусть меня учат, а я, ни слова не говоря, пуд зерна в кладовую натаскал. Маленького роста. И смеялся старичок чрезвычайно просто. Раз увидишь стрекозу, очень рассердился. Но от смеха на траву так и повалился. Громко рассмеялся.